Она любима всеми. Ее так часто можно слышать в любой компании. Помоги мне! Помоги мне! Ну, не спела только ее еще одна дама. Верка О! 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 Сердючка! Да не знаю, все узнали. Это вам. О. Гений наш. <плес> Бурные спасибо, танцы. спасибо. Алла Борисовна, я тоже, спасибо. Вам, чтобы вы не обижались, вам тоже. Как там, Максим, нормально, да? А тут все, как? Вот он, Максим, вот он. Я, Макс, махни. Вот он. А, все. Самый Сегодня красивый. Идем на дискотеку. Mm -hmm. а, дорогие друзья, вы знаете, столько перебивали эту песню, и всегда это такое неблагодарное занятие — перепевать гениально сделанную песню в фильме. Я решила ночью психанула и сделано на украинском языке. Вы не против? Все. На украинском впервые. Я не знаю, хорошо это или плохо, но так не было никогда. Так, Александр Сергеевич, вот чуть не сказала Пушкин. Боже... Друзья, вы нас, пожалуйста, поддержите. Песня называется «Помоги мне», что в переводе для английской части зала как «Help me», для украиноязычной. Оркестр, надо спать. Скоро-скоро поднимаемся. Итак, Допоможи мені для вас! Слово кохання ще потіли, селищі жваво, а ліхтарі ночами темними все манили куди. Кохать раніше так вагалась я люто так. Пальво гілочко, а місто п'є коктейлі суміші і чекає новина. Ви називали мене, дівчинкою, милою лявочкою. Не розуміючи, що у душі вибудили вулкан. Допоможи мені. Сердце грустное, сердце грустное. Упалаю тела в море. Помп-пим-пим-репетику там-пом. Ирландским бренди висутинки, пристрастие лаинки, а вместо снов коктейльный суси, вече кайеновин. А захід сонця розмальовує вулиці фарбами. Але кружляють хмари темні над коханням моїм допоможи. Браво! Богу! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу!